Страна в преддверии президентских выборов. Кандидаты зарегистрировались, началась предвыборная агитация. Кто же следующий президент Абхазии? Этот вопрос номер один на сегодняшний день. Здравствуйте. Сейчас на медиаплощадке Апсны Яхян кандидат от объединенной оппозиции Алхаз Алексеевич Квициня. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы в нашей медиаплощадке уже второй раз, но в другом качестве. Да. Готовы отвечать на мои вопросы, как кандидат в президенты? Я всегда готов. Оппозиция в предвыборную борьбу вступила в очень сложной ситуации. Лидер оппозиции, политик, который последовательно готовился к президентским выборам, Аслан Бжаня, был отравлен в самом начале предвыборной гонки. Ситуация складывалась так, что оппозиция могла остаться вне этих президентских выборов. Соратники остановились на вашей кандидатуре. Принимая такое серьезное решение, чем вы руководствовались? Я в первую очередь хочу сказать, что ситуация, которая сложилась перед выборами у оппозиции, она нелицеприятная. Вы сами знаете, выдвижение моей кандидатуры это была вынужденная мера оппозиции, потому что оппозиция не могла не участвовать в президентских выборах. Я абсолютно и по сей день убежден, что он был отравлен, чтобы он не принимал активное участие или вообще участие в политической борьбе за кресло президента. Я думаю, что по его возвращению он достойное место займет в нашей команде, в руководстве страны, в случае нашей победы. Вот. Что касается моего согласия, конечно же, я понимаю всю ответственность и нагрузку, и смысл, что такое стать лидером нации, не только президентом, а лидером. Вот. Но у меня и другого выхода и не было, потому что вся работа оппозиционная, которая велась все эти 5 лет, она была бы напрасной. Сорганизовались, едины как никогда, понимая всю ответственность, я принял такое решение возглавить оппозицию и нести этот флаг оппозиционный дальше вперед. И моя задача, как теперь уже кандидата в президенты, собрать вокруг себя команду достойную, профессиональную, компетентную и привести ее к победе. Но по поводу команды я, конечно, чуть попозже попрошу вас уточнения. А сейчас у меня вот такой вопрос. На последней пресс-конференции вы сказали, что мы идем во власть не для того, чтобы мстить, Совершенно. а для того, чтобы исправить ситуацию в стране. Совершенно. Почему вы считаете, что страну нужно спасать? И это мое глубокое убеждение. Тому свидетельствуют все факты. Их можно перечислять очень долго. Со времен прихода нынешней власти, а мы все знаем, каким путем она пришла путем переворота. Будем говорить, называть вещи своими именами. Это ни для кого не секрет. Об этом уже даже говорят бывшие члены этой команды из числа политиков, что такое нельзя было совершать. Но, как говорится, и то хорошо, лучше поздно, чем никогда, что они осознают такую ошибку. Вы посмотрите весь пройденный путь 5-летний этой власти, что только не происходило в нашей стране. А обещания были какие, давайте вспомним. Это же они обещали народу зарплаты, пенсии, суммы не буду называть, заоблачные для наших условий, для нашей экономики, неподъемные. Это же было все вранье. На этом вранье они пришли во власть. И сегодня они продолжают врать своему народу. Так нельзя. На вранье государство нельзя строить. Я думаю, что в нынешних условиях народ должен понять и узнать правду. И сделать определенные выводы. Вы посмотрите, у нас система здравоохранения в каком состоянии находится. Почему наши граждане в основном ездят в Грузию лечиться? К великому сожалению, уже врачи начали ездить туда.
Я не обвиняю этих людей. Эти люди борются за свою жизнь. Даже ветераны войны вынуждены Да, но лечиться мы в не Грузии. создали, государство не создало таких условий, чтобы эти люди не ездили во враждебное нам государство лечиться. Вы посмотрите у нас в системе образования, что происходит. Вы посмотрите у нас в социальной сфере, что происходит. По заработным платам учителей, медиков. У нас экономики почти нет. Не надо обманывать себя и своих граждан. Сегодня экономика неэффективная наша. В нее надо вносить серьезные коррективы. Наша экономика и наша система управления экономикой обременяет очень наших местных производителей, местных предпринимателей. Фактически существующая система, да, налогообложения там, и всякие контролирующие органы, они задушили наших предпринимателей. Возьмем даже вот НДС, да, чтобы из чего-то пополнить казну, наше руководство пошло почти на удушье наших предпринимателей. Он должен иметь средства для покупки товара на территории Российской Федерации или там где-либо ни было еще. Он должен при ввозе уже платить НДС За нереализованный товар. за я понимаю. нереализованный товар. Он даже не знает, товар от границы может доехать в спокойном режиме еще, а вдруг у него по дороге случится или произойдет форс-мажор какой-то там, испортится товар или что-то. Как быть этому человеку, этому предпринимателю? Это одно из таких очень болезненных тем. Я, конечно же, сторонник снятия этого НДС. Это, я считаю, было принято неадекватное решение. Вот, кредиты у нас должны быть дешевые. Зачем так душить человека? Они должны быть дешевые, во-первых, не обременяющие, да? Они должны быть длинные. Потом начинают его фамилию вывешивать на сайте Генеральной прокуратуры. Это вообще безобразие. Это нельзя делать. Цивилизованный мир живет на кредитовании. Как это так? Мы сегодня даем кредит человеку, а потом, если он не успевает погасить кредит сам, но он же гасит проценты, мы его все равно в список правонарушителей вывешиваем. Да это стыдно должно быть уже для государства нашего. Кто-нибудь из руководства вообще думает или употребляет в своей терминологии формулировку такое понятие, как импортозамещение? Вот давайте представим на секундочку такую ситуацию. Да? По каким-то причинам, по техническим, у нас закрылась граница по реке Псов и по реке Ингур. Да? Вот мы чем можем накормить наше население? Вот я хочу спросить. Кто-нибудь вообще об этом думал? Мы сегодня поддерживаем своего производителя? Нет. У нас люди воду прекрасную производят. Государство обеспечило им реализацию? Нет. У нас люди мандарины выращивают у себя. Вся сельхозпродукция. Кто-нибудь им обеспечил нереализована. закуп у них, гарантированную плату за нее? Также по ореху, также по меду. За мед дают 140-170 рублей, а продают за тысячи с лишним рублей. Это что за политика? Это губительная политика. И о какой экономике можно говорить и вести вообще речь? Вот элементарные вещи. Сезон арбузов. Зачем завозить арбузы с Краснодарского края, когда наши крестьяне не могут реализовать свой товар? Совершенно верно. Но всегда говорят, пусть будет конкуренция. Да? Чтобы конкуренция здоровая была, надо сперва помочь своему производителю, да? Выпускать конкурентоспособную продукцию. Нам надо срочно открывать производство. Без этого не будет никакой экономики. Вы посмотрите, что у нас происходит на улице, что касается криминогенной ситуации. Такого никогда не было, где за 2-3 года воруют 18 человек. С каким государством можем мы в этом плане сравниться? Я даже не знаю. Но глава государства вряд ли согласится с вашим мнением, потому что недавно выступая, он сказал, что начаты реформы
есть прогресс, Я сейчас подойду к реформам. и что он баллотируется на второй срок, чтобы завершить начатое. Я сейчас подойду. Так кто лукавит, власть или оппозиция? Я думаю, что власть. Тогда пускай он ответит всему народу, что он сделал, какие реформы он произвел и в каких сферах. Повышение заработной зарплаты судьям – это не реформы. Про Конституционный суд это до его прихода к власти говорилось и формировалось. Да, институт важный для государства, но Конституционный суд не кормит население, не выплачивает им зарплату, которую он сам же обещал с его вице-президентом. Мы же помним, какие суммы были обещаны. О каких реформах может говорить сегодня действующая власть в лице президента? Пускай назовет. Он же всегда говорит, сейчас особенно в последнее время, говорит о том, что я должен, принял такое решение идти баллотироваться на второй срок, я должен продолжить начатое. То, что я заложил в эту пятилетку, пускай скажет, что заложил. Конкретно, не огульно фразами общими, тезисными, а пускай скажет конкретно. У меня можно к вам вопрос? Вы на себе чувствуете какие-то реформы в стране? Я считаю, что нет. Ну и вот. Я об этом же. Может, мы с вами не ощущаем, может, те, кто приближен к власти и имеют какие-то должности, может, у них есть привилегии? Может, Конечно. как Они сказал ощущают президент, очень что хорошо. тот, Вот как кто раз хочет у вас видеть- хороший намек. Они как раз таки ощущают свои личные реформы в пользу личного обогащения. А вы посмотрите, я не любитель считать чужие деньги и смотреть или там, какие часы кто носит, как у нас сейчас модно. Даже буду рад, если каждый гражданин Абхазии будет очень богатым человеком. Понимаете? Так должно быть. Но вы посмотрите состояние чиновников и общее состояние нашего населения, которые говорят о коррупции, что с ней надо бороться. Кстати, и президент на своем выступлении на съезде форума на днях заявлял об этом, что он очень упорно борется с коррупцией и с преступностью. Так пускай назовет человека, которого власть наказала за коррупцию. Фамилия, имя одного человека. Пускай сам назовет, когда выступает. Не надо десятерых, одного. Пускай покажут одного чиновника, который за коррупцию освободили с работы и наказали по всей строгости закона. Вот тогда я поверю в эту власть. Вы говорите о конкретике. Вот конкретно, вы не раз высказывали, что в страну придет прогресс, Да, но надо начинать с правопорядка. да, обязательно. Хочу добавить, что ваши доброжелатели или даже недруги утверждают, что ваше имя не запачканы, и вы никогда не были замечены в коррупционных схемах. По крайней мере, стараюсь так жить. В наше время это большое достоинство на самом деле. Но, как утверждал сингапурский политик, вы говорили сегодня об этом, чтобы победить коррупцию, надо посадить хотя бы 3 своих соратников. На какие радикальные меры вы готовы пойти, чтобы победить это зло? На эти самые же, о чем вы сейчас сказали. Я готов это сделать, потому что это нужно стране. Это не нужно мне лично будет, да, посадить конкретного человека из каких-то своих личных соображений. Если этот человек вреден для общества и для государства, и он не приносит пользу, а наоборот вредит, и он будет замешан в коррупционных схемах, и это будет доказано, я повторяю и подчеркиваю это слово, доказано, обязательно этот человек будет наказан. Пощады в этом плане никому не должно быть, ни соратникам, ни союзникам, ни родственникам, никому. Если мы хотим достичь чего-то в нашей стране, если мы хотим тронуться с мертвой точки, как говорится. Поэтому дисциплина чиновничья, она должна быть обязательной. Ответственность чиновника, каждого, от мала до велика, должна быть обязательной. Ну и в первую очередь я считаю, что правопорядок нам необходим как воздух. Все наши разговоры, все наши программы, все наши видения, как строить государство, это будут впустую, если у нас не будет правопорядка в стране. С этим делом надо бороться жестко. Этот беспредел в стране надо заканчивать.
Скажите, пожалуйста, вот выбор кандидата в вице-президенты Дмитрия Дбар, вы руководствовались именно тем, что он хорошо разбирается в правоохранительных органах, он известен как хороший силовик, вот именно поэтому, чтобы доверить ему эту часть проблемы наведения правопорядка? Да, Дмитрий Дбар, я считаю, компетентным человеком в этом вопросе, в вопросе правоохранительной системы. Он, как вы знаете, сегодня является депутатом парламента, что очень важно для его работы, потому что реформы в правоохранительной системе, они все равно, как и в других системах, да, как и в общем реформа, она подразумевает еще подготовку законодательной базы. Это решение общее оппозиции и решение представителей тех организаций, которые входят в объединенную оппозицию. И я с удовольствием его принял. Вопрос от общественности. Особенно перед выборами всегда много слухов, разговоров. В данное время говорят о том, что выдвижение вашей кандидатуры это был некий политический ход, чтобы потом выступить единым фронтом против власти и объединиться с другим кандидатом. Насколько это соответствует действительности, прокомментируйте, пожалуйста. Я, во-первых, выдвигаясь на такой ответственный пост и принимая себе решения, сразу же я понимал, что я не выдвигаюсь для каких-либо торгов с кем-либо. Я и мои соратники, и вся оппозиция, мы идем, как говорится, своим путем, своей командой. У нас есть свой штаб. Мы не привязаны ни к каким-либо кандидатам и ни к каким-либо штабам. На сегодняшний день так. Другое дело, это во втором туре, как говорится, как карта ляжет, да, вот, мы посмотрим, кто выйдет во второй тур и кого можно будет поддержать, это уже другой вопрос. Я понимаю вопрос, к чему вы задали, потому что очень много в соцсетях идут бурные обсуждения, да, и распространяются слухи разными штабами. Штаб Квициня, это мы вместе, там, мы идем в эти выборы как оппозиция. И других оппозиционных кандидатов, да, есть, которые недовольны этой властью, этим режимом, будем так говорить, но нет таких кандидатов, которые бы раньше о себе заявляли как оппозиционеры. Я оппозиционер и горжусь этим на данный момент. Так случилось, что я вот сегодня на этом поле. Поэтому думаю, что у нас со всеми другими кандидатами нормальные, теплые, дружеские отношения. Не более того, пока на данном этапе мы вот в таком состоянии находимся. А все слухи, которые распространяются, что мы единые кандидаты со штабом Аршба там, и еще с кем-то, да, это все, я думаю, что искусственно распространяемая информация. Для чего, правда, я не знаю, но это слухи. Я не хотел бы апеллировать слухами, и не апеллирую никогда, и не руководствуюсь в своих выводах. Поэтому мы идем, как идем, мы оппозиция, и я твердо, убежденно могу об этом заявлять. Других оппозиционеров я не знаю. По поводу поля. Один в поле не воин. Да. В вашей команде мы четко знаем, кто кандидат в вице-президенты. А также людей интересует, у кого будет портфель премьер-министра. Да. Будет ли это Аслан Георгиевич Бижани? Аслан Георгиевич имеет на это право. Воспринимаю это, как бы, знаете, как должное. К этой должности готов. Конечно же, Аслан Георгиевич по приезду, ему будет сделано такое предложение возглавить правительство. Это однозначное наше общее решение членов оппозиции. Поэтому в этом плане двух мнений не может быть. Анис пресцара бретема я цупьярах обсыфила сейчас царство хоп выги проблема дуба бытшая тема хабытшая тема абдзуму весы златшавю а у абсыра политикча ругурагарар чудзхи рхей русы ахи кумшо зхина
Аслан бжене зны айтшавера чубыс ихит алхуйтша сарисылым шо аксыр гугцомха. Изхыз хауйнис кипи бишпяш укса саримя пызгон алхраква ирдхала за эфирку убраха дарат за иратшан абри русфил хозара обещание ава акудыргугон иратшана бриги джанат фюзгахцодха убри хазар галойт яха ава бри айхабыра мамзарге политик чаруграгара ахирма шара ишил шума абри аяша шара ишилым шума патшкара сарая ус схаздырвежде истахуп мцхырда самясерц убри аганпи сара исылымшо акаге салатшерцо исылымшоги ава абришза алот вот абри алот озваштахчо бзерат алот сара расхудзо сара издрует яхцваны ядзат ихацатуп апха ишакургулатуп амцхара явохно аяша хара яларгатуп хачинуа ава амц ирмжеларц сара издрует яха хымпадишатаху Аҩныҵҟатәи аусқәа амчратә усқәа зегьы ааидкыланы аус шдырутәу азакәан аиашара ауаҩы ихы дацәымшәо адәы дахьықәу ахәыҷы адәахьы дрышьҭуама џьара хәылԥазык аилатәара рыманы џьара гәырӷьарак рыманы машина ныҳәак рыманы ахәыҷы рхала дырзымышьҭуа аҟынӡа аҭагылазаашьа адәаҿы иаланы иоуп убри зегьы аанкылатәуп сара издыруеит уаҵәы ҳара ажәлар агәрагара ҳарҭар сара издыруеит уаҵәы ацхарпа рымҳәо убри аԥсҭазаара убыс ихааны ишаҳзаамҵо иагьшаамло иара аҵашьа егьшамам аха сара агәра ганы соуп уаҵәы ҳара агәра ҳгааҳаур уаҵәы зегь ҳнапқәа еидкыланы аусура шаҭаху аус ҳамукәа акагьы алыҵ аибажьара аамҭа аҵыхәтәаԥца дууп ажәлар ирзыргьежьтәуп агәрагара ачинуаа рҟантәи агәрагара абри зегьы еиҿкааны иаҳзырманшәалар сара даараӡа сақәгәыӷуеит ҳара ԥеиԥш бзиа ҳамам. И вот еще один вопрос. Это лично от меня и от женской части нашей аудитории. Он такой немного вне политики. Не пугаю вас. Нет. Вот мировая политика показывает, что первые леди всегда проявляют активность в общественных делах, занимаются благотворительностью. В нашей истории такого нет. И вот в случае вашего избрания вы позволите своей супруге участвовать в общественных и культурных мероприятиях, заниматься благотворительностью, чтобы она была на виду? Ну, я вообще первый раз о ней публично говорю. Она работает, и я думаю, что какие-то резкие изменения в ее жизни не будут. Вы позволите заниматься благотворительностью? Я не могу это делать, запретить, потому что это благородное дело. Мы и так, наша семья старается сегодня, по меньшей мере, как бы по нашим возможностям, помогать людям. Вопросов много, но времени сейчас мало. Я надеюсь, что еще раз будет интервью, и более обстоятельно вы ответите на другие вопросы. С большим удовольствием. Я еще раз хотел бы поблагодарить вас за приглашение. Я всегда рад вас видеть и общаться на любые темы. Это было интервью с кандидатом в президенты Алхасом Квицине. Увидимся. До свидания.